поздравить город с днем рождения. Что ему на праздник подарить? Думала я долго, сомневалась. Очень уж хотелось угодить. Мысль пришла, но радоваться рано. Мне одной подарок не купить. Дело не в деньгах, в желании граждан дар такой со мной разделить. Захотелось мне, простите право, одарить наш город чистотой, чтобы ни соринки, ни бумажки, чтоб сиял он словно молодой. Но для этого подарка нужно, чтобы все, влюбившись в город наш, мусор свой в положенное место приносили твердо каждый раз. Не бросали бы его под ивой, у дороги, словно невзначай, к остановкам мусор не свозили, с косогоров не бросали грязь. И тогда даю вам слово чести. Жизнь вдруг станет лучше и добрей. Больше счастья будет в чистом месте, больше радости в глазах детей. И не надо ждать 4 года, чтобы вдруг родился город-сад. Лучшего мгновения, чем сегодня, нет, так мудрые гласят. Есть подарок. Городу приятно. От любви, внимания, добра. С днем рождения, милый южный город. Мы не подведем тебя. Ура!